очереди. Справа блок номер, центральный зал блока номер 4. Включи! На крыше АЭС я был 4 дня. Первый день я, значит, долбил плит, бортик плиты, чтобы был сек воды. На второй день скидывал бетонную плиту. Это минут пять задержалось у нас. На третий день снимали вилизационную эту трубу, скидывали.

A handheld piece of graphite would transmit in one and a half seconds the dosage accumulated during a lifetime under radioactive normal conditions. One million men, called liquidators, were sent to the reactor to cover it with a sarcophagus improvised under terrifying radioactive conditions and to cancel the consequences of the catastrophe in all the territories. They fought the radionuclides with bare hands, with shovels, and water jets tens of thousands died and continued to die. The Soviet scientists calculated that if the blaze was not brought under control by the 8th of May, the fusion of nuclear fuel would have perforated the underlying cement sheet falling on the Kulin Basin and triggering an atomic explosion 20 to 50 times more powerful than Hiroshima. Europe would have become inhabitable. On the 6th of May, the blaze was tamed thanks to the extreme sacrifice of the liquidators but they were poorly repaid. Russia, Ukraine and Belarus abandoned them and they were left to themselves. The West ignores them. В то время, в то время пока ещё до реактора, я получал грамоты, это как поощрение было. А сейчас на них смотрю, как это мусор, который Нам тогда обещали много чего. Выдавали за хорошую работу на крыше. Что приходилось, вот когда работал на крыше, и после, когда сходил, спустился вниз, и тут гвардии пол, полковник вручал. Называли там так нас. Бегишь, как собака, а утекаешь, как заяц. Сейчас, в данное время, уже стал инвалидом второй группы. Заболеваний столько, что их нельзя пере, даже пересказать. Как у 70-летнего деда в 35 лет. Мы очищали уже крышу сверху, потому что, когда накрывать саркофаг надо было сверху, наверху находился уран после взрыва, графит этот, стержни. Это роботы там не выдерживали, техника. Плавились внутри все приборы, они останавливались там на крыше, такие оставались стоять. Туда поставили людей. Выходили мы на крышу работать просто в солдатской одежде. Лепесток на, на лицо одевался, стекло такое как у мотоциклиста, из свинца себе из свинца, листы были свинца, вырезали такой вот лист, вырубили топором, значит, и свинцом просто сами для себя уже, чтобы, как говорится, свинец не так пропускает. Сами себе делали костюмы. Значит, вот здесь вот вас соскоблили куски крыши, рубероид, его нагружаете на носилки, вот сюда подбегаете и за, на улицу вот сюда вниз бросаете очищенный мусор. Ясно? Значит, да. Один набрасывает, двое носят. Когда прибежали сюда на участок, начинаете считать до 90. Один, два, три, четыре, до 90. Как только 90 бросаете инструмент и бегом назад. Вопросы? Нет, понятно. Так, <сёк> все, Сергей, Короче, первый раз э, был 40 секунд всего лишь. 40 секунд пробегаешь туда, если есть лопаты под руками, значит лопату хватаешь. Кусочек вот такой графита скилл, нет лопат, значит приходилось руками брать. И руками сбрасывали вниз в реактор. Первый день меня дозиметр показал 34 рентгена, записали 9. Второй день что-то около 30, тоже 5 записали. Я вот и, и задал полковнику, что вы делаете, пишите то, что у меня есть. Идите отсюда, чтобы я вас не видел. И все, больше ни слова. Я пробовал тоже вот. разобраться в этом. Ну, сразу было видно, во-первых, э -э, тошнить начал. И такое состояние, как ходишь, такого, ну, к себе места не находишь. Короче, слабость появилась. На реакторе работал два месяца. Дежурный электрик. Это закачивали бетон в стену, и, ну, делали освещение, лазили, делали на реакторе. Все вот это. Был везде. Мы. Ну, мне говорят, тебе общая доза 11,92 бера. Я пошел, я говорю, я иду до начальника, это неправильно. Пожалуйста. Я прихожу до начальника, он сидит и смеется. Ха. Скажи, говорит, скажи спасибо, что а так мы еще меньше запишем. Савченко, бывший министр здравоохранения, Савченко заявил однозначно, что их вызвал Рыжков и сказал, это не секретно, это сверхсекретно. Все дозы и все сведения о чернобыльской трагедии. Вот весь подход. Поэтому не велись с ним учет доз. И если даже где велся, он обязательно специально занижался. Мне сразу дали измерять дозу радиации. Это вот населенные пункты, которые подлежали там снятию грунта, там, ну, короче, уменьшению радиации. Получилось так, что мне дали прибор, а я его к чему не приставлю. Он постоянно зашкаливает радиацию слишком большую показывает, и я, чтобы не видеть этого всего отдал им этот аппарат, а говорю, забирайте это, дайте мне что-нибудь другое. Они мне дали БСЛ-120, большую саперную лопату, и я пошел. <laughs> вот. И, значит, поработал я с лопатой недолго, дали машину поливомоечную. Вот. Работал mm -hmm. на поливомоечной машине, поливали могильники там, дороги, все, работали по этим деревням, которые... Mm -hmm. Люди знали, что пустые работы делают. Mm -hmm. Я говорю, зачем вот это вот ерундой заниматься? Это ты не разговаривай, говорят, тебя сюда взяли, послали, Мы занимались дезактивацией деревень, то есть снимали лопатами грунт из деревень, грузили на автомашины, это вручную грузилось, естественно, вся пыль летела на нас, мы ею дышали. Состояние здоровья у меня сейчас, ну, это НЦД, это как у нас у всех чернобыльцев, это сердечный невроз. Значит, ухудшилось состояние желудка моего, очень болеет, болит желудок. Появилась почечная болезнь, никогда, никогда у меня почечной болезни не было. Ну и э, изменения небольшие такие в психике. Я стал раздражительным, но ну, не считаю, что слабость это, усталость, это само собой. Okay. И вот приехал оттуда, все, сразу в октябре месяце приехал. В ноябре омертвела левая кисть, потом левая рука, а потом левая сторона, потом отнялись ноги, и все. У меня никто не знал, что делать со мной, короче, не давали ни связи, ничего. Ходил на работу, правда, работал на троллейбусе, возил людей, но я не признавался ничего, потому что семью кормить надо было. Я, значит, одной рукой, одной ногой и управлял. Пока на работе я не, не потерял сознание, короче, и меня не привезли в общежитие. Ну, а сейчас со здоровьем ходить не могу. Да. ходить не могу. У меня голова окружена, но это мелочи. У меня главное ноги, что ноги не ходят. Я вот по квартире пройти, я по стенке. Иду. Как офицер. Ну вот, э, как я так наблюдал вот это самое. Люди действительно, они в общем-то осознавали, что это важная задача. Да, мы спасаем и рассчитывали, рассчитывали, что да, мы будем потом и нас не забудут. Но, как казалось, сейчас мы лишние люди. Мы обуза, мы мешаем, потому что мы требуем. Мы требуем просто человеческого отношения к себе. Нам сказали как, Ваксакуши. Значит, нас будут через каждые полгода обследовать. Сейчас полгода прошло, про нас даже никто не спрашивает. Ни врачи, никому мы не нужны, мы, короче, как отброски общества. Ой, я вас симпатичный, награждаю грамотой, время, желаю здоровья, благополучия и войти в эту коляску. Получилось так, что падал, падал, потом же говорит, садись в коляску. Ну, сел, а я к так и все. Таким уже и заробился, уже колясочником. Не знаю. Тяжело вспоминать, лучше не вспоминать. Солнце на улице светит, да и все, хорошо. А так. Если все вспомнить, так это вообще кошмар. Лучше не вспоминать. Это было давно и неправда. Я просто э, хотел попросить, вот, ну если где-нибудь за границей люди есть какие-нибудь такие, чтобы, ну, как, чтоб, ну, чтоб, ну, чтобы машину помогли там, не знаю, да, найти, хай хоть поезжану там или какой, чтобы только выехать на природу можно было. Потому что так без природы это тяжело. О, кошмар. Ну, хотелось бы, конечно. Я знаю, что это места моя, конечно, несбываемая. Но Лежав як бревно на кроваті. Собака прийшов, глядит на мене, так я що ти смотриш. Гляди, де я рогав, так он думает, Чо? то ли чоловік с ума сошел, то ли что. Завернувся, пошел. Пошел на кухню, побув там, приходить опять заглянуть. А би чего ты? Агав, де он завернувся, опять пошел. Потім приходить третій раз, де каже агав, де гав на мене. Так я рвот и поговорили з тобою. Кошмар. Пропал человек, да и все, запанюх табаки. Приходится смираться совсем. Ну, молодые годы, все, ну. Ну так, считается 38. Можно дать и 60, какая разница. Я уже совсем смирился. За эти годы вот Чернобыля. Подалашки помер, Потом Игорок лимоешь помер. Ленька за помер. Короче, тут Колька вербиские я. С пяти человек это я остался как э, такие типа как э, Белая ворона. Короче, вот э, выделяться начал. Ну, не знаю тут. Это было правда, ну так говорят, что давно неправда, никому не вер. И еще лучше до эти времена не вспоминается, потому что раньше был человеком, раньше ходил, раньше на машине ездил, а сейчас уже не ни туда, ни сюда. Ну есть что-то такое. Я не знаю, может, я перед Богом так уже сильно не, не нагрешил, но не, нормально все. Кошмар. В 83 году женились, а в 86 86-м он уже в Чернобыль попал. Ну и там уже пошли всякие трудности. Он бесконечно был на больничных листах. Потом началось онемение левой руки, левой ноги, он их не ощущал. Ему говорю, что ты притворяешься? что ты дуришься тут? Вот. Но в конце концов, когда человек вообще не может ходить, это же он цеплялся и падал и не один раз. И вообще это, врачи говорили, что это ну подумаешь, там ну, где-то что-то подстыл, может быть. Вот водителем работаешь, тебя просквозило. А это, оказывается, совсем другая болезнь. То есть Чернобыль это еще не выясненная до конца как бы трагедия, и вот эта вот болезнь лучевая, практически она же неизлечиваемая, и только вот экспериментирует над такими больными. Вот. Полгода лежала он, а потом, ну, так можно выразиться, заживо человек разложился. Вот, у него стали ткани разлагаться все, вплоть до того, что были тазобедренные кости видны. Вот. Обрабатывала я сама, ну, то есть по рекомендации врача, ходила к врачу, и она объясняла, как что делать. Вот. Ну, вот так, пока не остановилось сердце у него все, у него все шло, спина полностью вся, кость была видна, и тазобедренные суставы, вот кость, можно было спокойно руку, вот я вставляла свою руку в перчатки, обрабатывала, и вот так вот обрабатывала тазобедренную кость. То есть, когда доставала оттуда, оттуда уже шли такие остатки кости, то есть разложившиеся кости, загнившиеся. Вот, ему стало плохо причем резко плохо стало почему-то. Я, ну, там спрашивали у врача и профессор уходили. Ну, в общем, где? Где можно было, к кому можно было обращаться, ко всем обращались. Вот, сказали, что мы такую болезнь не знаем. Но ну, как бы можем, чем поможем помогать, это то обезболить там что-то вот такое вот. Ну, что вот это шло разложение тканей костного мозга, что, ну, просто разводили руками. Ничего помогать не могли помочь он только просил быстрее бы умереть чтобы эти боли прекратились да потому что ему он говорил что очень сильно больно болит я не могла ну вот когда человека переворачиваешь со стороны на сторону вот он кричать ну зажимал зубы иногда а иногда просто стонал но ну, вот и, чтобы кричать он нет не кричал он терпел у него была силь, сила воли большая У дочери отклонение с почками. У нее отклонение с почками. А сын у нас немножко заикается и зрение. Опущена одна почка и болит. Это, это вообще трагедия, я считаю, не то, что для нас, это для всей Белоруссии, потому что так ни за что людей... Вот. Как-то так. И тем более тех людей, которые помогали там и все делали. И вдруг их потом вообще забыли. Только иногда. Вот. Квартиру, кстати, тоже выбивали через голодовку. Вот эту квартиру, где мы сейчас живем. Муж ложился в больницу, в Оксаковщину. Вот. И там выбивали льготы и голодали. Чтобы добиться, чтобы добиться льгот было. Потому что, когда забирали, обещали очень много. Обещали и квартиру, обещали и сады, там было тяжело с детскими садами детей устроить. А потом все это ушло, как в никуда. Тем более очень тяжелое это, это тяжело вспоминать и смотреть на это все, это очень тяжело. Понятно, за что. Да. Он на любую тему мог поговорить с любым человеком. Вот любой человек подходит к нему, и он может его разговорить на любую тему. Вот. Поэтому просто легко было с таким человеком жить, который мог и понимал, и все. И в жизни, в принципе, все дал. Понимаете, есть люди, которые они спокойны, они живут. Вот вот есть и все. Вот это есть, вот это есть и все. А ему чего-то в жизни надо было. Он стремился к чему-то все дальше, дальше и дальше. Он спешил жить просто. Мы даже вот когда его похоронили, практически через год, только с Чернобыльской ассоциацией позвонили и у нас спросили мужа спросили мы сказали что он умер они даже не знали ну раз он сказал что бог дал мне 13 лет прожить после чернобыля то он считал что это большое дело и в принципе ну как как это объяснить, если он столько продержался? Здесь люди умирали сразу же. Водолажский. Вот наш хороший знакомый был полковник. Вертолетчик. Вот, он же практически сразу умер. И точно так же, как он. Точно такие же у него были разложения организма, как и у моего мужа. Он же действительно над реактором летал, он же с солдатами был, он уже там саркофага не одевали. Вот. И он, он, в принципе, он своих солдат, вот какие, которые служили, он же с ними отстранял их от полетов, а сам летал. Поэтому понимал, что это к чему ведет. On December 15, 2000, the last operating reactor at Chernobyl was definitely closed. But inside the sarcophagus, stacked like lava, there are 200 tons of nuclear fuel spread in different environments that will have to be extracted in the future. The program for the estimated work could last a century. Specialist teams monitor and document the stability of the construction 24 hours a day, inspect the cracks and watch the humidity level to avoid the chain nuclear reaction. Radioactivity sensors introduced in the vicinity of uranium 235 have indicated in two or three readings the presence of neutron in the presence of a critical mass of uranium and humidity, the neutrons may start off a chain reaction that provokes an explosion. The Chernobyl monster lives on. <laughs> es mal